Так, друзья, чтобы собирать дно камина из огнеупорных кирпичей, чтобы его параметры задать, вот стенки боковые, заднюю стенку выложить, вам надо сначала полностью выложить облицовочный кирпич, сделать вот этот карниз, выложить и сформировать стенки, наружные стенки камина, сделать обрамление, то есть все это на растворе уже лежит. И после того, как вы все вот эти мероприятия проделали, опять вовнутрь туда ныряете и выкладываете уже дно камина. Что я хочу сказать, что облицовка задает параметры внутренней топки. Как раскройка пиджака происходит. Сначала внешний периметр, а потом уже подкладку. Бац, и готово. Такая последовательность сборки.